Когда с победой мы придем домой, изведаем почет и славу, и наше горе сбросив со спины, мы радость обретем по праву. О нашей трудной, длительной борьбе живую быль расскажем детям, и мы, волнуя юные сердца, сочувствие и понимание встретим. Мы скажем: ни подарков, ни цветов, ни словословий нам не надо. Победы, всенародный светлый день. Вот наша общая награда. Когда домой вернемся мы, друзья, как прежде, для беседы жаркой, мы встретимся и будем пить кумыс, и наши песни петь за чаркой. Друг, не печалься, этот день взойдет, должны надежды наши сбыться. Увидим мы Казанский Кремль, когда падет германская темница. Придет Москва и нас освободит. Казань избавит нас от муки. Мы выйдем, как Челюскин изо льда. Пожмем протянутые руки. Победу мы отпразднуем, друзья. Мы это право заслужили. До смерти твердостью и чистотой священной клятвы дорожили.